Давайте сьогодні такий цікавий маркер відбувся в Туреччині. Заблокували раптом доступ до інстаграму. Багато хто міг не звернути увагу на цю подію, але вона має. Певне значення, тому що видання Reuters зазначає, що напередодні ця платформа саме в Туреччині почала в принципі по всьому світу, почала е е видаляти дописи зі співчуттями до вбитого лідера Хамас Ісмаїла Ганії, і це розкритикував голова управління комунікації Туреччини Фахретін Тун. В принципі, Туреччина доволі так е серйозно налаштована щодо всіх подій, які відбуваються на близькому сході, е з метою скажімо так, підтримки мусульманського світу на противагу ізраїльтянам. Е е ситуація Натрушується, очевидь, Іран погрожує атакувати CNN Два дні тому писало, що впродовж 72 годин, тобто впродовж трьох діб, Іран завдасть удару серйозного по Ізраїлю сьогодні. Кіпр, наприклад, з п'ятої години вечора зупинив всі польоти у небі країни. Виглядає США, врешті відправили на близький схід додаткову кількість бойових літаків для допомоги Ізраїлю у відбитті атаки. Вочевидь, очевидь, війни не уникнути чи як чергово. Как минимум обстоятельств, на самом деле, и всякого рода признаков еще больше. Мы кое-что сейчас отметим. Я начну пару слов, кстати говоря, с Турции, что как раз в плане конкретной войны меньше всего имеет значение. Турция, турецкая власть со времен нынешней, конкретно Эрдоган являются давними союзниками Хамаса, конкретно Эрдоган из идеологических соображений, будучи возглавляя партию, являющуюся филиалом братьев мусульман, солидарен с Хамасом именно по этой причине. Хамас это тоже красные мусульмане, другой разновидности, тем не менее это родственные движения, оба. И, ту, и турецкая партия справедливости и развития Хамас. Эрдоган объявил траур по поводу своему брату Исмаилу Хани, так это цитата, он назвал его брата, братом лидера террористов, человека ответственного за э, взорванные автобусы, э, убитых младенцев и так далее, он назвал своим братом, объявил траур в стране и спустил даже флаги, опустили наполовину, включая, как ни странно, действующим посольство в Тель-Авиве. Это они, по-видимому, тоже э, такой шаг провели демонстративно. Однако Турция здесь весьма интересна, однако все это уже второстепенно, потому что мы на пороге э, серьезных событий военного характера безусловно, иранцы, для которых уничтожение Хани. Израиль, кстати, не брал на себя ответственность за ликвидацию Хани. Для иранцев сказать, что это стало тяжелейшей пощечиной, это ничего не сказать. Потому что человек, лидер движения, которое они воспринимают как довольно близкого союзника. Человек, который прибыл на инаугурацию президента Ирана, обнимался с ним в прямом смысле слова за считанные часы до этого, принимался верховным лидером, был каким-то загадочным образом уничтожен в охраняемой резиденции корпуса стражей исламской революции для важных и дорогих гостей. Для них сказать, что это оскорбление, что это провал, это ничего не сказать. И, соответственно, они обещали жесткую реакцию. Э, жесткая реакция вполне вероятно, более чем подразумевает в ближайшее время тот или иной комбинированный удар по Израилю ракетами, баллистическими средней дальности, беспилотниками, крылатыми ракетами. Ну и, возможно, удар будет согласован с другими союзниками и марионетками Ирана, то есть проиранскими силами, которые действуют в Сирии и Ираке. У них тоже есть кое-что из перечисленного, собственно, иранского производства. Хуситы по мелочам, как всегда. Ну и, конечно же, еще один очень важный момент – это Хизбалла, потому что с Хизбаллой здесь есть отдельный разговор, так как за буквально за незадолго до того, как э, на тот свет отправился Исмаил Хане, Израиль ударом в Бейруте здесь Израиль взял на себя ответственность ударом в Бейруте уничтожил э, человека номер один в военной хирархии Хизбаллы. И здесь было, что называется, с точки Хизбаллы зрения два момента очень полезных. Собственно, фигура выше почти некуда, кроме генсек организации Хасана Насралы, один из отцов-основателей боевого крыла Хизбаллы, главный человек номер один в военной иерархии, он был уничтожен еще и в ливанской столице, которую они всеми силами пытались объявить таким табу и красной... Ну, я, я, так скажу, дуже болючі удары в Бейруте, и Израиль взял за это ответственность от этого ватажка військового Хизбаллы, лидера Хамасу, так, в Иране, в Тегеране, в такие по оси агресії союзників Ірану на Близькому Сході дуже серйозні удари відбулися безусловно, это очень, это очень демонстративные удары, очень медийные, это выбивание важных и ключевых фигур, как с символической, так и с другой точки зрения. Кстати, удар в Бейруте по этому Фуаду Шукру, который был уничтожен, это был ответом Израиля, подъемом, что называется, планки в ответ на бойню на футбольном поле, которая устроила в футбольном поле на севере Израиля, на голландских высотах, когда погибло 12 детей и подростков из-за попадание тяжелой ракеты Хизбаллы, причем Хизбала э, отказывается от своего авторства, утверждая, кстати, в духе очень похожем на то, что знают очень многие украинцы хорошо знают, несмотря на то, что это смешно и очевидно, тем не менее они говорят, это не мы. Это, видимо, по всей видимости рептилоиды, что называется. Так вот, и причем что интересно, генсек Хизбаллы заявил, что нам бы не было проблем признать свою ошибку, если мы это по ошибке правили. Но нет. Так вот, это был ответ Израиля. На, то, на этот удар. Кстати, на мой взгляд, многих израильтян даже этот ответ был недостаточный на ту бойню. Кстати, и после этого погиб еще один гражданский житель одного из кибуцов северных в Израиле. Но не суть. Так вот тут объединилось, так получилось, что сложились совершенно две ситуации. С одной стороны, Иран чувствует себя вынужденным ответить на то, что произошло в Тегеране, обвиняя в этом Израиль, несмотря на отсутствие официального признания Израиля. А второй момент это хизбала. И вот здесь либо они будут действовать согласованного, либо по очереди, либо и так и так, но общий, очевидно, что эскалация на лицо очень серьезная. Она случится, видимо, в самое ближайшее время, возможно, в ближайшие часы, возможно, в ближайшие дни, но неминуемо не, не это важный момент. И естественно, шансы на то, что это перерастет в большую войну, велики. Причем большая война двух вариаций. Израиля с Хизбаллой и, ее, и проиранскими силами, которые являются второстепенными, либо Израиля с Хизбаллой и Ираном тоже. И это тоже нельзя исключать. Очень многое будет зависеть от того, какие удары попытаются нанести по Израилю, к чему они приведут и какие будут ответы Израиля, в ответ, в ответ, ответные действия Израиля. Очень много на кону і предстоят очень знаменательные события, наскільки я это вижу. Я зараз трішечки віддалюся від теми безпосередньо ситуації на Близькому Сході, ми ще до неї повернемося. Чи, зрештою, Ізраїль готовий до такої великої війни? Як ви готуєтеся? Ось це цікаво, можливо почути навіть за аналогією, щоб розуміти певні речі. Я ставлю таке питання до вас: якщо вочевидь, війна розпочнеться. В яких сферах от реально станом на сьогодні ви бачите, що може бути якби це цинічно звучало, але конкуренція між війною в Україні та війною в Ізраїлі Насамперед, ми говоримо як як обоє, як союзники Сполучених Штатів Америки. Это не цинично, это вполне практично и правильно. Каждая страна должна, в первую очередь, и жители и каждой страны должны интересовать, в первую очередь, ее интересы. И другие расклады, которые могут этим интересам повредить или, например, интересам поспособствовать. Значит, это в самом деле одна из важных интересных сфер. В случае большой войны на севере с Хизбаллой, подразумевается, а есть разного рода сценарий с точки зрения действий израильской армии. И, в общем-то, нормальный и самый правильный сценарий подразумевает крупномасштабные сухопутные действия. И вот тут мы переходим, собственно, к вопросу о конкуренции. Израиль, что делать, не идеально готовился к войнам, мягко говоря. Думали, что либо больших войн не будет, либо будут всякого рода дальние удары, высокоточка, технологии, отдельные операции. О количествах банальных вещей, как то арт снаряды или снаряды на танках думали не очень. Но вообще да, но... же не факт, что не будет таких вот ударов, а сама будет же захопутанная операция. Еще раз, я не расслышал и, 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 что, Еще не факт, что не буду вот таких вот высокоточных дальних ударов, а самые сухопутные операции Нет, это безусловно, это не факт, но но это очень вероятно, я скажу более того, без связи с нынешними событиями, на мой взгляд и на взгляд очень многих, Израиль должен вообще взять инициативу в свои руки И для того, чтобы изменить коренным образом правила игры на севере, преподать Хизбалле и его сторонникам колоссальный урок а также резко понизить ее военный потенциал, Израиль вообще должен сам в инициативном порядке в ближайшие недели решиться на большую операцию. Большая операция требует немалого количества ресурсов и в первую очередь боеприпасов. Для Израиля, если для Украины основа основ – это артиллерийские снаряды калибра 155 мм, а на самом деле не только, и вокруг снарядов почти всегда шли основные разговоры, для Израиля в заметной степени это авиабомбы. Собственного производства не хватает. Собственное производство – это некие высокоточные особенные авиабомбы, их мало, дорого и сложно. И поэтому с американцами, а американцы накладывают ограничения, вопрос упирается в авиабомбы. Так вот, здесь конкуренции с Украиной, можно сказать, нет вообще. Хотя украинцы тоже кое-что получают касательно авиационного вооружения, но здесь не в этом вопрос. А вот по артиллерийским снарядам определенная конкуренция есть. В свое время Израиль уже получил энное количество снарядов известно партии в 57 тысяч снарядов кстати заметная часть снарядов которая была была отправлена в украину со складов находящихся в израиле организованных в израиле американцами для того чтобы израиль мог ими воспользоваться на черный день так вот часть этих складов была опустошена и оттуда ушло боеприпасы ушли в украину а часть задержали известно партии 57 тысяч снарядов и здесь можно сказать что по большому счету если бы израиль не воевал Ему бы они не были нужны, скорее всего, эти 57 тысяч ушли бы в Украину. Так что есть определенная конкуренция за артиллерийские снаряды, но она, на мой взгляд, не носит принципиального характера, потому что, несмотря на то, что их используют немало, но речь не идет о вот такой вот, скажем так, критический супер важной вещи. Но здесь, видимо, может быть. Кроме того, по танковым снарядам я не думаю, что есть конкуренция. Украина получает. Украины не так много танков с пушками калибра 120 миллиметров и не так много расходуется снарядов. Я думаю, что это другой момент. В общем, по большому счету, мне ничего такого в голову, кроме артиллерийских снарядов, вот такого явного не приходит. Может быть, можно еще где-то покопаться и найти что-то, но в целом это в первую очередь артиллерийские снаряды. При этом Израиль не требует очень много. Количество, как 57 тысяч, например, та партия, что ушла в Израиль вместо Украины предварительно. Даже для Украины это, в общем-то, в рамках месячной нормы. Приличная цифра, но в рамках нескольких месяцев это уже не такое существенное количество. В общем, вот это вот я могу отметить. Возможно, если будет большая война и будут разного рода нужды, где-то еще по каким-то направлениям конкуренция, назовем это так, возникнет. Но я считаю, что даже если это так, это не будет критический расклад. Критический расклад был бы относительно, если бы Израилю нужно было очень-очень много артиллерийских снарядов, это бы резко пересекалось с украинскими требованиями. Ну и, кстати, еще один момент. Оружие от стран Запада Израиль практически не получает. На Израиль наложено даже эмбарго по разного рода, на разные роды компоненты. Тихая эмбарго очень многими странами европейскими. И по большому счету, когда Израиль говорит о помощи Соединенных Штатов, то некоторые вещи буквально в смысле закупаются, и некоторые передаются, но это несколько иные наименования, потому что главное для Израиля, среди прочего, многого главного, это конечно же авиабомбы, а здесь э, дело э, в конкуренции говорить нельзя, но в целом можно говорить и еще об одном. Израиль из-за войны на Ближнем Востоке, Израиль пытается наладить свое производство вооружения, увеличить масштабы производства. И это повышает э, вообще война на Ближнем Востоке и желание Израиля, повышает конкуренцию за разного рода компоненты, материалы и всякое разное интересное, связанное с производством боеприпасов и вооружением. Это способствует повышению цен и повышению дефицитов, которые и так существуют. Так что в какой-то мере что-то где-то взаимосвязано и не в лучшую сторону. Это естественно, надо смотреть правде в глаза